Поэтому то, что мы старались на сборах и тренировках сейчас, стараемся больше уделить внимание этому моменту. Потому что контроль мяча это хорошо, но футбол играет на голы. И болельщиков радует то, когда команда <как> открывает гол. Поэтому больше внимания уделяем это и ориентировали на сборах команду. И я думаю, по фамилиям ребят вы знаете, что очень большая группа, группа атаки пришла к нам меньше игроков обороны, больше игроков атаки. Ну, что касается подготовки, да, сначала нам было тяжело, снега много было, но это не проблемы наши, это проблемы природы. Спасибо большое, что нам предоставили возможность тренироваться на Олимпии. Поле было почищено, мы практически один или два дня всего. Да, вы все прекрасно знаете, что немного позже мы начали подготовку к чемпионату. К сожалению, такова ситуация. Но я уже где-то говорил в интервью, что в Европе 40 дней хватает для подготовки. Если качественная подготовка, и футболисты все профессионалы, они у нас профессионалы, то можно и за 40 дней подготовить команду. Практически мы вместе 40 дней. Да, были немного трудностей. Почему? Потому что много ребят приезжало на просмотр. У нас была задача просмотреть большее количество ребят. Даже в матчах на сборах уже мы еще просматривали ребят, и на сегодня у нас еще есть два человека, которых мы смотрим, и в дальнейшем, если они себя проявят, планируем их еще заявлять.